За сегодня вы выполните от 17 до 25 тысяч дыхательных циклов, выполняя по 12-17 вдохов-выдохов в минуту. Вопрос в том, как вы будете выполнять эти дыхательные циклы – ртом или носом. Правильно дышать только носом. Если нос не участвует в дыхании, мы сталкиваемся с такими проблемами, как риниты, аллергия, стоматологические проблемы, заблокированные дыхательные пути, хроническая усталость и даже нарушение осанки. А у детей, которые привыкли дышать ртом, наблюдается характерный аденоидный тип лица. Как же правильно дышать? Положите одну руку на грудь, вторую на живот. Сделайте спокойный вдох через нос, а выдох будет в 2 раза длиннее. Мы должны ощутить движение только под нижней рукой, а под верхней рукой они должны быть минимальны. Выполняйте это упражнение по 2-3 минуты несколько раз в день, и одним из приятных бонусов будет уменьшение напряжения в шее. А проблему с ночным дыханием через рот, когда вы просыпаетесь с сухостью во рту или родственники говорят, что вы страшно храпите, можно решить с помощью тейпа.